оскверняешь рощу. Я чувствую в тебе гнильцу. Ты гибнешь во цвете лет. Смерть подпитывает жизнь. На месте павшего вырастет дерево. Ах, как приятно раскривить ветви. Кости ломаются проще ветвей. Вы привили деревьям жестокость. Я верну островам жизнь, но для начала заберу твою. Это моя природа. Меня не сломить. Трепещите, как листья на ветру. Это безумие. Я сею страх. Возмездие всегда жестоко. Как и я. О, как стонут мои ветви! Когда-то этот край был безлюдным. Я дам отпор скверне. Я испорченный. Сейчас я тебе лицо испорчу. Столько жизни растоптано. Выкорчевать! Я вырву твою жизнь с корнем. Умирая, кричит каждый. Бедное дерево, что они с тобой сделали? Для охраны природы. С любовью из края высоких и сильных деревьев и лютых морозов. Да, да, я люблю драться. Пламя разгонит туман. Это сделано из веток? Лес знает что. Вода жизни внутри меня потечет быстрее. Торжество жизни. Растите саженцы. Что будет с лесом? Обратно в землю. Мой дом разрушен, меня окружают призраки, и это я испорченный. Жизнь может вернуться, если мы вспашем землю яростью войны. Воды жизни покорились смерти. Настал черед всех живущих. Держись крепче, мой саженец. Жизненный цикл начинается со смерти. Я тебя породил, я тебя и пожру. Люблю свои саженцы, особенно сырыми. Будешь знать, как стучат по дереву. Еще одна тень уходит в туман. Уйди на покой, если только сможешь. Я избавил бы тебя от страданий, но ведь ты вернешься за новыми. Моя кора крепка, а ты покойся с миром. Трава, политая кровью, растет быстрее. Нет слаще плодов, чем те, которые приносит месть. Кто же бросает вызов дереву в лесу? Смертные вечно лезут, куда не просят. У леса одним другом меньше. Сухие ветки надо обрезать, разговорчивые тоже. Ты всегда был смертным. Сгинь, мерзость! Я очищу острова от скверны! Хе-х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 е
Христа. Хотите сбежать в лес? Но лес — это я! Нет мне покоя, ни одной моей веточки! О, безрассудные смертные! Смертные растоптали траву! Я растопчу их! Испей магии, если найдешь! Конец идиллии! Я следую слову природы до конца! Куда я подевал этот саженец? Живые, мертвые, одинаково злобные! Не дай своим корням увязнуть во зле! Я покараю тех, кто поддался скверне! Здесь царила вечная жизнь, пока не пришла смерть! Что вы наделали, смертные? Что я наделал? Каждый шаг смертных — клеймо на теле леса! Смертные поддались злу, и острова окутала тень. Даже сейчас в мире есть нечто прекрасное — людской страх. Они узнают, что украла у меня погибель. Человеческая природа? Ха! Во имя саженцев! Покой — это не мир, покой — это смерть. Если я обречен, то их я захвачу с собой. Призраки смертных стоят у меня на пути. Мерзкие смертные, словно личинки, копошатся в моей коре. Нельзя останавливаться, я нужен лесу. Туман ползет за мной по пятам, но я не поддамся ему. Я отучу вас так подло использовать магию. Я буду биться за каждый камень, за каждый стебель. Раньше у меня был покой. Теперь у меня есть цель. Когда-то мои ветви тянулись к небу. Теперь они тянутся к горлу смертных. Я посмотрю, как смертные обрекают себя на гибель. О, свежесть листвы! То, что я давно утратил. Что ж, снова ринемся, друзья, в кусты. Лес полон опасностей. Еще осталась природа, не тронутая туманом. Моя поступь повергает в ужас юные побеги. Зов рощи силен. Сегодня деревья летают, как птицы. Ха-ха, еще одна зарубка на память. Даже кору не пробила. Надежда снова цветет. Битва еще бушует. Я презираю это проклятие. Назад! Я разнесу тебя в щепки! Мой саженец расправит листья! Отомсти врагам леса! Вперед, мой саженец! Единство с природой! Терпение даст хорошие всходы. Я задел тебя, плодостоп. Ну что, Иверн, померяемся саженцами? Берегись, мой саженец. Зеленый отец смотрит на тебя. Зеленый отец дал, туман взял. Вот семена твоей погибели.
Сашеница дерева недалеко падает. В глухом лесу никто не услышит твой крик. В конечном итоге тьма поглотит сама себя. Я не такой, как ты. Нет, не такой. Я терплю тебя только ради будущего леса. А настоящей лисицы была бы краше. Ты несешь лишь разрушение, создатель звезд. Внушительный топор, но я срублю тебя первым. Слушаю тебя и радуюсь, что у меня нет ушей. Сила идет от корней, а у тебя их нет. На что только люди не идут ради красоты и убивают и носят туфли на шпильках. Я тебе не вешалка для паутины. Тебя выдает шорох, смертная. Жалкая пародия на гнусное пугало. Хватит вырезать на мне буквы. Все и так знают, чему равно Г плюс К. Стены Демасии не остановят черный туман. Только посмей примять траву, призрак. Призрак войны — один из многих на сумрачных островах. Пацифист на войне? Ха-ха-ха! О, саженец бог Ивы! Только смертные ищут искупления. Ты дерево, твое место в саду. Он не один, я слышу песню. Голос подобен голосам тумана. Тебя предали, да это острова были преданы. Ты мстишь за людей, а леса тебе не жаль? Песня жизни уже смолкла. Перед гибелью спой саженцам свою заунывную песню. Хорошо, что у деревьев нет ушей. Лес пытается выжить. Вы осмелитесь помешать? Я не чудовище. Лес пытается выжить. Ты осмелишься помешать? Я не чудовище. Природной магии естественный конец. Еще один мертвец в короне. Соперник падшего короля скоро падет сам. Тьма затопила острова. Чувствуешь, как она глубока? Не доверяй дарам смертных. Познакомься со своей смертью и с парой саженцев. Вам недостаточно жизни, чтобы даровать тебе смерть. Твое существование — одна большая ошибка. Пустить кровь бескровным. Почему у меня нет ушей, чтоб тебя не слышать? Находиться рядом с тобой, дух, уже пытка. Фонарь тебе пригодится, ибо в лесу царит тьма. Душа островов утеряна, но и тебе она не досталась. Йордл, не смеши, мои саженцы! Значит, у людишек ты считаешься героем? Бедный Йорик, острова его позабыли. Ты кого собрался выкопать? Да я тебя самого урою. Будь твоя воля, ты превратил бы острова в пустынное кладбище. Прекрасный цветок и очень опасный. У самых красивых цветов самые острые шипы. Ты стала смертной и разделишь их участь. Ты утратила свои корни. Я крут.
Я крут! Я крут! Нет! Умолкни, смертное создание! В тебе говорит мрак! Пускаю корни! Глупцы! Вам не уйти!